Здравствуйте, здравствуйте, мои уважаемые зрители. Обязательно всегда что-то будет мешать. Собачка галкин, кто-то в гараж пришел. Но дело не в этом, это все не помеха. Значит, очень сильно, Ой, давно хотел поговорить с вами по поводу рулевого управления. Безопасность в этом заключается очень, очень, очень и очень, так сказать. И я вам сегодня покажу лекцию с легендарным человеком Бондар Виталий Анатольевич, каскадер, который имеет э, много рекордов Хинесса, на котором построено все кино СССР, мастер спорта СССР, где группа Торнадо э, все каскадерские трюки э, выполняла вживую, понимаете? Поэтому э, э, на сегодняшний день... Он испытывает наши спортивные машины и занимается обучением людей. Он живет в Крымрагу, да, вы можете его свободно найти, с ним пообщаться, он вас тоже получит, как правильно ездить и так далее, и так далее. То есть, самая главная задача сегодняшнего фильма, это показать вам школу Бондаря, простую, правильную, безопасную школу Бондаря, школу управления рулевым колесом, вот, где он э, даже описывал. Есть у него первая книга, будет выпускаться еще вторая книга по его, э, значит, по его легенде, по его школе. Вот, то есть она простая, правильная. Смотрите, учитесь, запоминайте. Можете сравнить с другими ролистами, как управляют ролисты и как управляет автошкола, которая учит, э, так сказать, вас. Переучитесь. Ну, то есть я вам советую э, запомнить до автоматизм и запоминать, чтобы у вас был автоматизм правильно, безопасное управление рулевым колесом, понимаете? Поэтому на сегодняшней моей лекции она посвящена Виталию Бондарю, вот и легенде легенде так сказать она прошла праву у нас будут в эту субботу у нас будут ралли открытие первенства украины и так далее так далее то есть кому надо по поводу этого звоните я вам все расскажу мы не совсем распространяемся по этому поводу но тем не менее движение есть Итак, так смотрите видео фильм как правильно держаться за рулевое колесо, как правильно управлять колесом, как это все. Запоминайте, это прежде всего ваша безопасность. Так же самое, как и безопасная должна быть геометрия колеса, и тормоза, и все остальное. И вот такая вот правильная машина. Смотрите видеофильм. Всего хорошего. Ага, первое, что нужно знать, это расположение рук должно быть в секторе 10 -2. Вот. Ну бывает и надо 9-3, но в данный момент 10-2. Вот. Есть три категории сложности поворотов. Простой, сложный и опасный. На простом повороте мы можем просто повернуть рулевое колесо, но не надо переставлять руки ни в коем случае, потому что возвращая, вы обратно начинаете перебирать его. Вот вы повернули, даже может быть, если недостаточно, с проскальзыванием и остаетесь в этой позиции. Почему не стоит руки обратно возвращать 10-2? По той причине, что вы, готов, у вас вот амплитуда рулевого колеса, когда мы поворачиваем влево, может возникнуть занос. Он возникнет может только вправо. И тогда водитель может среагировать на этот занос, не переставляя руки, потому что есть амплитуда рулевого колеса. Всегда руки должны быть в позе готовности. Не возникло заноса, возврат делаем и вернули рулевое колесо вправо. Недостаточно доработали. Выход. Видите, я делаю импульс двумя руками. Теперь эта рука мне дает возможность правой руке продолжать движение рулевого колеса. Возвращая, видите, она ждет своего сектора и вернули. А теперь вот немножко быстрее. Вот вправо, выход, влево, выход. Но ну вот это рулевое, это когда большой, большой радиус, такой затяжной поворот, тогда мы э, выполняем такое рулевое действие. Может быть, будет достаточно этого действия, может быть, столько, либо столько, либо столько, то уже надо смотреть по характеру поворота. Но мы выполнили пол -оборота обратно возвращаем обратно в свое положение. Когда этого будет недостаточно, а мы знаем, что он круче поворот, то тогда мы можем выполнить рулевое, и потом уже понимаем, недостаточно. Тогда рука левая переходит на 12, не на час, не на два, не на 1, на 12. Продолжает движение, эта рука идет на 12 и доработали. Получился полный оборот и обратно у меня руки в секторе поворота, чтобы амплитуда была достаточно среагировать на занос автомобиля. Вот, возвращая, если не возник вот, занос автомобиля, значит вы правильно подобрали безопасную скорость. Возвращаем обратно, импульс идет, правая рука идет через руку на 12, она уже на своем месте, это на своем месте. Вот теперь немножко быстрее, без, без рулевого, сразу вот импульс, вот 12, 12, обратно, 12, на свое место, вправо, 12, 12 руки у нас в секторе поворота, вот. Всегда руки должны быть в секторе поворота. Это средний радиус поворота. И перекрестное руление. Это когда рулевого колеса надо повернуть до упора, полтора оборота. А также само импульс даем. Импульс левая рука уже идет не на 12, а на 2 часа дальше. Вот 8 часов, 2 часа, 6 часов разницы. Правая рука делает перекат руки. Делаем. Мы полный оборот выполнили и остается пол оборота. Вспоминаем самое первое, рулевое. Вот оно рулевое. Видите, вот полтора оборота. Я даже сделал больше. Вот, потому что в некоторых автомобилях чуть больше чем полтора. Вот, возвращаю обратно, полуоборота вернул. И импульс дал, и рука уже идет не на 12, на 2 часа. А дальше, на 10, и эта рука пересталась. А теперь немножко быстрее. Импульс. Перекат. Полуоборота. Возврат. Колеса ровно. Вправо. Полуоборота. Колеса вправо до упора. Полуоборота вернул. Колеса ровно. Влево полный оборот, пол оборота, возвращаю пол оборота, полный оборот, колеса ровно. И вот получается вправо колеса ровно. Влево колеса ровно. Вот. Вот это и есть три способа руления.